Приветствую всех на канале «В мире лекарств». В этом видео мы поговорим о том, чем лечить сухой кашель. При сухом кашле используют противокашлевые препараты, которые могут быть центрального или периферического действия. К первой группе принадлежат кодеин и декстрометорфан, глауцин, оксиладин и бутамират. Ко второй группе относят приноксидиазин или либексин. В аптечной сети есть ряд лекарственных препаратов, в состав которых входят эти действующие вещества и их комбинации. Итак, комбигрипп Декса, Хелпекс антиколд и Милистон мультисимптомный содержат декстрометорфан в комбинации. Благодаря своему составу эти препараты имеют противокашлевое действие, жаропонижающие, обезболивающие, противоаллергические и слабые противовоспалительные свойства. Успокаивают сухой непродуктивный кашель, устраняет симптомы заложенности носа, насморк, слезотечение, чихание, головную боль, улучшают общее самочувствие. Эти препараты не следует применять беременным и кормящим женщинам, детям до 12 лет, кроме сиропа Милистон мультисимптомный, который можно использовать с 4 лет. Не следует их применять и водителям, может снижаться скорость реакции, а также при сахарном диабете. Цитла плюс оказывает выраженное противоаллергическое действие, применяется при сухом аллергическом кашле и рините. Его нельзя применять беременным и кормящим женщинам, водителям, детям до 12 лет. При сахарном диабете прием разрешен. Препарат Тосмай можно использовать детям с 6 лет и при сахарном диабете. По рекомендации врача можно использовать при беременности и осторожно у водителей. Этот препарат не следует применять при кормлении грудью. Бронхолитин таблетки можно использовать у детей с 4 лет и у больных сахарным диабетом. По рекомендации врача можно применять при беременности и кормлении грудью и осторожно у водителей. Сироп бронхолитина содержит эфедрин, поэтому он противопоказан при беременности и лактации. У детей его можно применять с 3 лет. По рекомендации врача можно применять у водителей и больных сахарным диабетом. Сироп паксиладин можно использовать у детей с 3 лет и у водителей. Этот препарат противопоказан при беременности и лактации. Осторожно можно применять людям с сахарным диабетом. Синикот сироп можно использовать у детей с 3 лет, по назначению врача у беременных и при лактации, при сахарном диабете и у водителей. Стоптуссин сироп – это комбинация бутамирата с гвайфеназином. Гвайфеназин кроме противокашлевого эффекта обладает седативными свойствами. Стоптуссин сироп можно применять у детей с 6 месяцев. Его нельзя применять при беременности и лактации. Осторожно можно применять при сахарном диабете и у водителей. Таблетки либексин можно использовать у детей с 3 лет, у больных с сахарным диабетом и у водителей. При беременности и лактации прием разрешен по рекомендации врача.